Министерство по чрезвычайным ситуациям обратилось к населению в связи с ожидаемыми погодными условиями. Ведомство призывает население соблюдать соответствующие правила безопасности. В связи с ожидаемым на ряде территорий, в том числе в Баку и на Пшонском полуострове, сильным ветром, гражданам рекомендуется держаться подальше от легких конструкций и временных сооружений, построек и рекламных щитов, не стоять под опорами линий электропередач и высокими деревьями. Также необходимо строго соблюдать правила противопожарной безопасности, так как сильный ветер сильно осложняет тушение пожаров.